А протокольное поручение мы должны дать задание архитектору, чтобы он когда будет выдавать не, не обрунтования, а у них перед этим заседает комиссия, которая принимает решение, чтобы это было единого образца, с единых материалов. Вот они начали строить. Поступило два. Тут еще есть просьба. Ну, май, майже все те, що я хотів сказати до депутати сказала. Тобто, це гаражі мають будуватися саме у місті, де е, мають будуватися бути гаражі. Ні в домі, ку пристроєні, не десь в незрозумілому місці. Ну, це ми сказали. так. Друге, гаражі мають бути не в якихось е, жилих кварталах. Те, що ми бачимо е, серед домів, раз якісь гаражик построївся, то, то железний, то він достроївся просто додому. По-третє, це центр міста. Центр міста у нас також е виявляється, що у нас купа гаражів, але там вже хитрістю йдуть, там вже переоформлюють їх е під магазини. Тобто беруть під е гараж, тоді у нас це через місяць-два рік це вже магазин. Тобто це хитрість. Давайте вже будемо якось е більш е обдумано до цього підходити, та не хитрити і ну, ніюліть. Скажімо так. І в центрі міста взагалі, я б пропонував депутатам якусь ну, прийняти таке рішення, заборонити взагалі в центрі міста, біля цього будиночку, біля того, це історичний центр міста. Заборонити будувати ці гаражі. А тим паче людям, які можуть жити на фрегаті, а він тут просить гараж чи на Короченка просить гараж. Навіщо йому він там? А для того, щоб потім зробити магазин. Тобто давайте ми будемо якось і санітарні норми, до речі, не утримуються. Якщо багатоповерхівка, так то там більше 15 метрів біля неї немає нічого бути, щоб е, могла і пожежна машина під'їхати е, в стані чого, чи ще щось таке. Санітарні норми ці не дотримуються. Е, давайте якось будемо. Ми отримали ви отримали заяви на гаражі е, комісійно. Виїхати, подивитися, зробити заміри. Е, Если оно все в законе, все по нормам, будь ласка, принимайте решение. Если нет, то... Если центральную часть не я не вижу. Нет, нет. Нет, нет. Нет, нет. Карла Маркс. Или Скажите, пожалуйста, если человек живет на фрегате, а берет место <реш> под <реш> гараж на короче, как мы этому можем препятствовать? Нет, я лично... так. Почему? нет, в законе нет такой у нас причины нет, от отказать. сегодня на вопрос, я это... Ну мы же понимаем, понимаем, для чего земли. это делается, Людмила Понимаем, понимаем. Каким образом, если а причина? человек отказать, по закону... Он суде отсудит право свое. По закону он город. имеет право в любом нет. месте да. Украины подать заявление. и... скажите, а я... Нет, ну вот тут вопрос, все-таки... Карла Это уже не при вашей деятельности, это еще раньше, да? нет, интересно, вы посмотрите у меня уже было три года не это положение да. Дело в да. том, что я был сам лично головой гаражного кооператива, центральный судар, ручей, что, сюда, понимаете? еще да. при Головчанске, это 90-й год был не возникает за таких был. местах просто выделять по гаражные да, земли ну, то я и, знаю, и, что и, я в обязательном нет, порядке можно, но требовал, все требовал и в принципе ну, не нельзя, утверждал пока не будет пока не будут документы на техпаспорт автомобиля и на паспорт с проживанием в этом регионе. За это мы, время изменилось, раз, раз, посмотрите. Я изменился земельный кодекс, с... который с... четко подорожка. развязал, скажем, русский. И человек имеет право написать заявление хоть в центре Киева. А ну, таким И образом, мы э, своим нормативным актом не имеем да. права, у... Ущемить у... права ущемить права человека. Ну, Какие-то права появятся сейчас. в возможно, Мы можем своими нормативными актами Определять территории, на которой мы не разрешаем. Не разрешаем. Вот мы это можем, мы можем. Мы можем. Но на вы можете на написать, закон. что это и на, получается и для своих тогда, и для чужих. Мы не да, имеем да, права да, да, сегодня разделить людей на жителей всех, и не жителей. Вот допустим, центральную, как мы помните, еще не пришли сюда, а были депутатами и принимали мораторий на застройку ворота в центральной части города но потом оно как-то по нарушилось по процедуре в части определили это, вот эту центральную это центральное генерального плана это еще долго как ваше мнение? ну это все долго. зависит, он бы давно уже был если бы не вовремя рассчитались с людьми Казначейство опять последний этап, который есть, оно вошло в кредиторку. Вы понимаете, что сегодня казначейство, когда разморозит эту кредиторку, мы не знаем. В лучшем случае это будет, ну, по опыту последних лет, это апрель месяц. Нет, ну давайте скажем, в связи Я с продолжением просто... по генеральному плану, наше время, ну, приостановить и да, все. Помогает. Ну слушай. можно, мы с другой стороны, посмотрите, вот вы говорите, приостановить, да не против. Но сегодня законодательство же никто не отменил, что человек подал заявление и месячный срок, вот срок мы ему мы должны дать ответ. Да. Ну так так и дадим в связи с тем, продолжается по генеральному плану, понимаете. Работа. Генеральный план не отменялись, он же продолжается. Ну, а как быть тогда, снова, вот у нас тогда, да. сегодня массово пошли люди, вот сказали, а ну не говорим, да". массово пошли люди, которые пишут заявления участники АТО. Ну, мы опираемся, нет, ну там же нет участников. Вот каким этого? вопрос, точно так же но. человек пишет, вы же тут вот не видите их, а они в заявлении да, есть. Точно. Нет, ну есть, не на коротенько, наверное. Почему О, нет? О, по-морозу. Ну, да есть, есть. Есть. есть, сегодня где только есть, люди берут, человек имеет права иметь и нашего объяснения, поскольку одинаково рекомендации, можно пригласить, там где у нас есть. Может быть, да. А чем отличается законодательный адрес фрегата потому что от другого посмотри, места где по типа, генеральному праву можно, понимаете, праву. Ну нет, ну, нет сегодня не не нет генерального плана. Ну как нет, ну как нет. Ну, а его рассматриваем. да, какого-то документа, мы не можем внутренний документ сделать, никуда не будет генеральный план. Да уже все, вы видите, что все вот эти ограничения... Мы этих людей мурыжим уже сколько вот? Вот именно вот это смеси. Пожалуйста, ваши мнение. Есть закон Конституции. Статья какая? где дискарте земля, в данной громаде. Если мы не обгрустуем свой отказ что он выиграет процесс. Нет объективной причины отказа. Назовите мне. У меня я здесь любимчика Тотур... или каких-то знакомых. На кипричке дадим вы решение. Сегодня вопрос э, с, с тем, что э, э, депутаты не приняли, не набрали голосов понитры. на до 2017 года, там было предложение. Но я думаю, что это поднимется вся страна, потому что сегодня уже в прессе поднимается все, приостановлено. Сказали а, ну не сказали Б, не сказали, что делать дальше. И я думаю, что они проведут работу соответствующую, и они продлят мораторию. Может быть, не до 2017 -го года, может до 2016. Но посмотрите, генеральный план не так быстро делается. Мы фактически над генеральным планом, это маленький городок, работаем третий год. Это я не я от нас люблю, зависит, да. это зависит от целой армии институтов, которые я работают. Ну так все равно являться территориальной громадой, что... все равно это в территории. Да города. я понимаю, что ну, вы все... видите полномочия, Земельный кодекс. Для того, чтобы полностью децентрализацию сделать, кераминя, надо внести кераминя, изменения кераминя, во да, да. А ну, в все законы. А это надо марте, не я одну я сессию, чтобы прошло. Ну так и давайте запрос, что в соответствии с Конституцией такая-то, такая-то, опираясь. Как вот так, просим как-то. Надо же Кому запрос? Кому запрос? Кому? как, запрос. -то же, скажи, запрос. Запрос. Скажите, как Кому? Пример. Пример. Да, да. Пример. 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 А вот это возле меж... межрайонного суда Андрей. Да. Это что?

Значит, я предлагаю пригласить главного архитектора, он схему узгодил. <свес> Схема есть, понимаете? <свес> Просто заявление есть. Давайте за минусом не вот не этих фондов тогда. Это, ну, да, ну, ну, попишите, да. снимайте Человек, який вот купил вам решение, у него не, этого не решения, было представлено, в Пока, <свес> этого пока этого мы его не знаем, не изучим конкретно. Ну, подождите, извините, вы сейчас докладываете этого блока вопросов. Мы Вы вам вопрос. Вопрос. Что а, я не знаю. А если бы мы сейчас проголосовали? Давайте архитектор. Нет, но насчет центра города я говорила, что есть центр города, вы просто не услышали, вы между собой же разговаривали. Центр города всегда у нас был проблемным вопросом. Ну кто такой Андрей? Без понятия. Даже блин. Вот видите, а мы будем не Зараз Не, ну хорошо. Ситуация в последнем месте. Уже разменилось законодательство. Ранее люди, которые проживали, имели дачи, у не было права прописки и регистрации. Сейчас изменилось это законодательство, что люди, которые закрепляют себе землю, дачи, у них не имеет права возможности. На какие вопросы я против распределения таких земельных вопросов, земельной комиссии? Я думаю, что mm. я не буду говорить. Мы же против всего, не против всего, что не против. Вот по 1.30, тридцать копеек это мы против. Я за то, чтобы короче, не розыскивать гаражи, оставить. Нет, составить. А центр города снять надо. Ну вот один вопрос. Там. Вот ну, один, один вопрос 30, ну Да. Ну, это же не ваша проблема. Это был вечно проблемным вопросом. Центр его снять. А до рассмотрения, до выяснения. Ну, а где вот эти на розовые, на Короченко, где гаражи там? Ну, них, там же четко написано, около, дома. да, да, Край города поля, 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 где нас громождение <свят> строительного мусора, земель, то, что вот строили <свят> города, это самый край. Подождите, <свят> я, вам скажу, Розовое розовая подождите, розовая сен, там хотели строить дом, дом да, и там куча земли, трансформаторная будка, и, розовая идея, потом гаражи там оно стоит, этот дом, да, это, да, панели лежат, стоят они там, куски. А они куда не мешают. Это каждого... и вот Дома это есть, но домов там далеко. далеко, там, далеко вот вот да, девятый, да. девятиэтажный, да. И, и это стоит. Там четыре квартиры, это четыре подъезда сделано, а там семьи. Это сделали это девять подъездов, где блоки такие стоят. Ну вот, мы вы про это знаете. да? это да, тоже то, самое. То, самое Другие места да. также, вы знаете, вот, за что вы голосовали бы сейчас? А там нету других Ну как, вот, вот депутаты знают про вот эти места, которые на Розовой. Ну, и ну, на ну, Каразельной тоже само, по -пасе, по -пасе, то же самое, на самое, тоже на краю между, там у огорода начинается, где начался уже ряд гаражей. Это продолжение <с -пасе> идет, это вторая или третья серия. А об... нет. вы так знаю, я знаете, что вы здесь 네. не говорите, но вы решены что надо делать. Да, а нет же смысла голосовать о тех моментах, о которых вы не знаете. Нет, Карла Марс это точно не. Ну подождите, ну вот вы говорите, там должен строиться дом, а не возник потом следующий вопрос. Потому что я уже разговаривал с этим бывшим прорабом, который строил строительство, он говорит, если под открытым небом простоял этот нулевой цикл, уже сколько, уже 10 лет. уже 15 лет, лет да. два. Они, никто, никто уже... вытянуть да, никто не разрешит строить на этом месте. А гаражи можно построить и занивелировать вот эту вот мусорную свалку, которую там организовали. Это край города, на. Ну, голосуй, кстати, не голосуй. Голосу, голосу, и голосу, и, голосу, и, голосу. и корабельный тоже самое. Да, да. Нет, что, по корабельной решено. столько да, Сейчас я mm -hmm. обязан поставить на голосование. Значит, все пропозиции, которые были у нас. Mm -hmm. Давайте тогда. Значит, поступило несколько пропозиций. Я их всех озвучу, Так, Может быть, я поправлю. Значит, первая пропозиция вынести на рассмотрение в сессии было Чья пропозиция была? Ну, корабельные... Да. корабельные. розовые вынести, и снять. Снять, да? да? Но там не только корабельная розовая, там есть другие адреса. Вы лучше пишите снять. Да, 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 лучше снять. Конкретно, какие... А остальное да. вынести. Да, взяли, да, Потому что там есть, там же не только. Вынести да, на карамар. да, получается? Это одна пропозиция. Еще вот. там она говорит. 1.30 и еще какой центр есть? Вот. Нет, там садоводство. Садоводство, то садоводство не посидит. Игорь, вы сказали про... А третье это, это же не центр. Да, да. А. пока все. Все связь. Все В связи, В связи, дороги. Дороги до затвержения генерального плана. Генерального плана. Вот. Ну все и тоже нельзя связь. Моя пропозиция тут? наложить mm. мораторий. Три пропозиции угу. Будем в порядке поступления вас Вы знали, что озвучены все три пропозиции. Не было у нас нарушения. Ну, обратите внимание, пункт 1.25. Тут боже, на нього мораторій не можна накладувати, я, я так вважаю. І я розмовляю, просто Олег Євгенович не змог прийти, він на другий... Ні, <тут> так 1,24, 1,25. 1,25 для ведення садівництва. Причому до того будинку, який вже надавали земельну ділянку. Просто людина по своєму невіденню одразу не сказала і зробила, оформила віддільно під будівництво, а рядом примикає <плесу> огород, і от це зараз вони просять для ведення садівництва. Ви вийшли в гаражах. Ви вийшли в гаражах. Остальные черевшина, садівництво, забудова. Да, да, да это было. Мы мораторий хотим наложить Все на понятно. по гаражам по каким где. Ну не просто наложить мораторий, за... а, а э, все-таки все. дать доручение, чтобы пока тот генеральный парк как любой ролик будет долг. Ну, тогда, будет, тогда тогда у домов у а, домов Тогда если бы люди сделали, то домов не было. Правильно, но это у домов есть Поэтому есть второй вариант. Можно сказать. Я не помню, безусловно, да. Я знаю, что все-таки есть, ну назовем его мини генплан, а конкретный участок выделяется, утверждается в нашей сессии, что именно на этом конкретном участке разрешается строить гаражей. Это намного проще. Это возможно даже сделать архитектор. Пожалуйста, если надо, я подключусь к этому вопросу. Я, да, знаю, не обязательно ждать генплана. Дозволяется. Вот, либо генплан, либо будет. конкретное это место утвержденной сессии. Александр у нас на Корабельной уже гаражей 20 построено в этом регионе. Ну, давайте да? И, и мы продолжаем. Давайте Там дальше. однотипные mm. гаражи mm. идут. Однотипные так оно и будет что? То есть мораторий, мораторий, мы на положение мораторий наложить не Мы этим останавливаем, по листу... они обращаются в суд. А, под, Почему? под стоянку, которую ну, разрешить mm -hmm. по стоянку, именно, mm -hmm. можно потом в любой момент ее использовать для нужды. Если бы мы на той сессии не сорвали это, оно бы уже было в действии, уже бы люди что-то сделали. Сейчас мы... Ну, не против, я, хочу, я знаю многих людей, мне даже... Я их не, пусть не знаю, заеду, тоже но... Тоже помочь. Ну а что, ну, что тут застраивают... Городе, класс, вот и не Шанхаре. это мое мнение. Я же... мы голосуем, мы ставим на голосование. Я ж не против. против... Нет, не мы не по корабельному мы сейчас в прошлый раз да, Родосиль. Да. И так же, как и тут, Новоровска тоже 130, что -то. Да, раз два раз. участка, тоже приняли. Приняли. На да. да. Один на Пусть они остаются. Пусть да? остаются, да? Да? и это. А по, по розе вы определяете, что розовое поле как, стоит, как? кому оно там? Кому... Один, Точно один, три, -то это же не между... да. Поле. Я был и там, и там, и видел, где это находится. Это, оно mm -hmm. абсолютно не мешает ни строительству, ни 1.30 снять. 1.30 снять. А дальше по мне голосуйте. Я тут хочу воздерживаюсь. Спасибо. Но снять не просто снять. А допустим дать поручение, мы можем правовая, рекомендовать, вернее, этой самой профильной комиссии разобраться. Мы же не знаем, в чем там вопрос. Мы там лежали. же какие-то гаражи мы уже выделяли а и просим. У... На этом месте, на не на этом. На доработку, работать. не работ. можем... ну, на ну, ну, просто так? так... Вы просто как депутаты, вот у вас возник вопрос. Вы как специалисты ну, недостаточно владеете информацией, что происходит Безусловно, у нас возникают сомнения. Сомнения, значит, вот почему мы говорим, для чего погоджевальна рада была, вот... Задумана она когда-то. Никто не против. Потому что возникают вопросы на комиссии. Люди не специалисты. Возник вопрос. Председатель комиссии приходит на полуотвратную раду и говорит, вот у меня такая вот, на моем заседании была проблема поднята. Да никто не против санкт Совета сейчас. Мы, чтобы узнать в этом вопросе, мы... Не, ну а на самом деле... Стасик, чтобы не было У нас были разные мнения. Ставьте на голосование все мнения, которые высказаны. Не, Корабель. Мы говорили это, и Боровский. Лина Михайловна сейчас сформулирует. Мы же один заложили. Снять на доработку один Все согласны. -3. Все. 3 -2. А пацаны голосуйте, понятия. Я, например, буду воздерживать. Да, да. да, Вы сказали да. свои мнения, давайте ставьте на голосование. Все наши предложения. Смотрите, да, мы сейчас поставим на голосование, я еще раз обращаю внимание на пункт закона. Это противозакона. То, что мы по горожанам, конечно. Остальные. Ты и Нет, думали, давай по, гараж, по гаражам, На да, порозовый или по всем? Вообще, по всем Ну как же, ну сейчас не я, почему я так активно вот по обсуждению включил? Я... Ну, первый вот ноль а, -го это откуда за телефон звонит домой и, и требует, почему вы такие вот закон. вредители внимание, мешаете а, нам а жить? Вопрос, это не, Ну, давайте тогда зачитайте пункт, норму закона, который... Подтверждает это. Давайте так. Вы вот тем своих объемчиков дали первым 20 человек, можете, а мы уже стали черными люди на давайте. ноги. Значит, давайте. Значит давайте. я вам як депутатам пожалуйста. не могла не сказать информацию, правильно. яка есть, вот, які відбулися зміни в законе про регулювання местобудівної діяльності. Парламентарі розглянули проект щодо подовження терміну цього був до 1 січня 2015 року. Щодо подовження терміну, щоб без генерального плану можна було видавати для містобудівних потреб земельні ділянки, але Ось що було написано на сайті Верховної Ради за результатами голосування законопроект було відхилено. Я думаю, що вони повернуться, звісно, до цього законопроекту вони і вони Содні, да вони вису? це розглянуть. Вони відхилили просто його вони, ну не не як на судні норма яка. На сьогодні виходить норма, що неможливо виділяти земельні ділянки для містобудівних потреб і зміняти цільове призначення. Ми ж не можемо проти закону. Ну я вам даю інформацію. Вопрос с вопросом. Если человек сегодня пишет мое, на мое имя заявление, это идет отсчет. Да, это мы уже нарушаем закон. Сегодня рассматривались эти вопросы. Еще когда действовал этот закон, декабре, мы его без основания сняли да. на доработку. Тут еще в суде можно защищаться, если, не дай бог, вопрос доходит до суда. И просто, что генеральный план у нас уже в стадии разработки, уже были слушания по нему. Поэтому это на ваше рассмотрение. Вот как вы, может, э, э, ну, ну информацию по тему я вам не могла не сказать. Первая пропозиция. Выносим на разгляд все пункты, кроме питания пункта 1.3. Кто за это? Нет, за это правильно, но мы его чего? Надо обосновать. Да. Мы на рекомендуем, работе. рекомендуем профильной комиссии на месте разобраться с да, да. этим. Потому работе. что нам, мы не знаем, мы, не, что это за Может, место, что место. Вы что который Надо работать. Профильной комиссии. Кто за это предложение да. прошу голосовать? Рекомендовать. Я снял, а я Господин, снять. Кто Господин, кто я говорит? за 1.30. Да, да, да. Что за 1.30? Мы вы слушаете, что говорят, вы да, да. что... Ну вы же говорите против закона, голосуйте, понятие? Вы не Нет, ну что, давайте Нет, я, давайте поделимся. Да. Я голосую, за снятие а, 1.30. Все, хорошо, И мы человека. Человек. 4. И он, ну, он не шумал, не да, ну, <груется> и, и вы не все остальные. Да. Два, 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 Кто воздержался? Один. Вы, а вы голосовали? Да, вы что вы. Так, остальные пункты тогда... Все. Все, переходим к следующему. Спасибо. Организация майна.